Сегодня мы пришли на железнодорожный вокзал почтить память тех, которые не вернулись из долгой дороги к депортации. Когда в осенних небесах над полем и над лесом играет на органе Месу, когда читает приговор Всевышний палачу над прахом братьев и сестер, Зажги свою свечу. Ворошить их прах. Но в этот вечер Чтобы развеять в мире мрак Зажгите свечи Пускай умолкнет гул вражды И злые речи На свете нет чужой беды Зажгите свечи, Ничто не вечно под луной, никто не вечен Над сумасшедшей тишиной Зажгите свечи и станьте чуточку добрей И человечней своей душе, как в алтаре Зажгите свечи, Зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите. К вдове приходит мужа тень И тени жертв убийцы Когда звучит незримый хор Как ангелы в раю Над прахом братьев и сестер Зажги свечу свою

Господи, Господи, Еще молимся о покоении душ усопших раб твоих, всех пострадавших, братьев и сестер наших под репрессий, и же проститеся им всякому прешению, вольному уже невольному. Жень, невольному. Господи, по получении души и пидежи все правени упокояются. И на все Божие царство небесный год, и оставление грехов их у Христа бессмертного царя и Бога нашего просим. 66 лет тому назад вот самого этого места подступ вот этих колес железнодорожных вагонов в течение месяца везли нас, кого в Узбекистан, кого на Урал, кого в Сибирь. Были высланы с Мариуполя, с Донецка, с Сухуми, Батуми, с Кавказа. Чем же все-таки провинились греки? За что же все-таки нашу семью привезли в Узбекистан? Мы в Узбекистан практически добирались месяц. Жару, без пищи, без воды. Очень много в пути следования умерли. Нам что в Урале, что в Узбекистане, что в Сибири. Присвоили такое интересное слово. спецпоселенцы. И мы должны были каждую неделю ходить отмечаться. И на протяжении долгих лет. Я хочу с большой благодарностью сказать спасибо великому узбекскому народу. Народ именно относился с пониманием, и несмотря на все ярлыки, которые были нам навешены, оказывали всевозможную помощь как и в питании, так и в обустройстве. И я хочу всем народам, русскому, казахскому, узбекскому народу, где были наши депортированные, сказать им большое спасибо. Я преклоняюсь перед ними. Мы всегда их будем помнить, их нехорошие. И по возможности мы всегда сделаем так, чтобы их отблагодарить. мы помним об этом дне, мы его не забываем, мы очень гордимся нашими предками и их смелостью. Сегодня мы все собрались, все греки в единстве, чтит память нашим ушедшим, которые именно в этот момент пострадали. Сегодня такой лозунг, как бы марш возложить цветы к памятнику. Чтобы люди, молодежь знали, что как это дело происходило, как оно прошло, как люди мучились, как опять же вернулись на, свои, на свою землю это самый черный день это незабываемый день несмотря на то что был еще детский возраст всего мне было 6 лет но в памяти в душе и в сердце он остается незабываемым ни на один день ни на один час и я хотел бы чтобы наши дети наши внуки и последующее поколение когда-то отголоском хоть не забывали про этот злополучный день в жизни депортированных народов в том числе и греков чтобы ни у кого из крымчан, ни у одного народа никогда не было такого антинародного дня, не предусмотренного никакими канонами, никакими законами, обречь людей на смерть, вырвать с корнями их с родной земли, с исканной земли их предков и отвести и вывести на э, в телячих вагонах на протяжении трех-четырех недель, будем так говорить, куда-то в дорогу смерти, где где очень многие и по пути следования отдали свою жизнь, и там продолжали умирать, пока не адаптировались уже спустя несколько лет. Поэтому никому мы не желаем такого. Только добра, счастья, благополучия и мира. Грядущим поколением, что мы жили все так, что ничего подобного больше в жизни не повторилось. А как жить? Молиться Богу. Чтобы Господь всем давал свой страх Божий. И те люди, которые власть имеют, чтобы они были всегда с любовью, добрым настроением с народом. Потому что то, что было сделано в те года, пострадали многие народы, многие национальности. И, конечно, наше верующее христианское сердце этого не приемлет. И я надеюсь, что когда мы будем стремиться к тому, чтобы был мир в стране, было взаимопонимание между народами, между конфессиями, чтобы эта любовь была как цементирующая от начала, то мы все и не допустим до беды. Вот к этому я сегодня призываю. Всем нам жить в мире, согласии, любви. И Бога благодарить за то, что Он дает нам возможность жить, строить. И радоваться жизни. Спасибо. Депортация для меня, как для представителя детей, младшего поколения, представляет прерванное детство. И другими словами я это не могу сказать. Все в одночасье было порушено. И мы с родителями со своими разделили участь, тяжелую участь, и спили эту чашу до дна. Мы видели все, как умирали наши бабушки, дедушки как были потеряны могилы. Вот сейчас я вернулась на Урал, и разыскать этих могил я уже не могла. В результате я сделала один обелиск, на котором написала «Здесь покоится прах» и перечистила всех, кого я могла назвать. Можно ли забывать эти трагические события, которые происходили в том далеком 44-м году? Никогда. Никогда. Невозможно это забыть. Чтобы Никогда из памяти не стерли страницы прошлого. И чтобы каждая семья передавала своим детям традицию чтить память прошлого, чтить все, э, все то, что было сделано и кому мы обязаны своими жизнями, помнить о наших родителях, о наших бабушках и дедушках и радоваться за то, что нам... Пришлось прорасти на этой земле, на земле наших предков. То, что мы вернулись, это великое счастье. Я всегда говорю, что как бы радовались они, если бы они были с нами. Наша молодежь и молодежь, вообще жители нашего полуострова, чтобы знали историю депортации. И чтобы этот, это чудовище никогда не повторилось. Чтобы у нас на полуострове всегда было ясное небо. Тепло, чтобы было у души, и чтобы мы друг друга понимали, уважали и ценили. Вся та боль, которая прошла э, сквозь сердца бабушек, дедушек, моих родителей, конечно же, она дается отголоскам и в нас, теперь в современных детях, скажем так. Мне в общем-то не выпали те тяготы и э, те перипетии, которые пострадали наши. Я родилась в 68 году и захватила, в общем-то, и прожила там мало, потом переехали родители. Но всегда, всегда, сначала это, конечно, была запретная тема, то есть говорилось очень тихо, никогда не афишировалось. Сейчас мы можем сказать открыто, что такое горе было. И теперь мы просто не имеем права об этом молчать для того, чтобы этого больше никогда не повторилось. Скажи, пожалуйста, вот бабушка тебе рассказывает о депортации. Ну практически каждый год, когда наступает этот день, она каждый раз мне это рассказывает. И я, да, эта память мне уже останется навсегда. Своим детям передашь? Ну конечно, да, потому что это история моей семьи. Нет чужого горя. Каждый народ, переживший ту трагедию он хранит ее до сих пор. Не потому, что это злость, не потому, что это для того, чтобы отомстить или что-то, нет. Просто погибшие о них помнят, и это правильно, потому что об этом помнить нужно всегда. Наш народ не должен плакать, не должен слезы проливать. А мы должны как никогда быть теснее и ближе друг к другу. Уважаю тех людей, которые проживают вместе с нами. Хочу крымчанам пожелать здоровья, счастья, благополучия, чтобы на этой благословенной Богом данной земле мы действительно в единстве процветали. И самое главное, не делились по национальным квартирам.